Что там, миллиметраж? Ребятки, всем привет! Мы со Стасом приехали на озеро Савер. Я очень хотел сюда приехать. Я тем, кто живет в Алматы, уже прожужжал все уши, что я хочу вот сюда приехать, здесь посидеть, отдохнуть. Видите, да, обычно тут летом, короче, все полностью забито. Тут вообще нету места, куда можно было бы стать. Даже вон там в лесочке, вон там встают люди. Но сейчас все пусто. Вот такая вот золотая осень. Золотые листики. Мы приехали на своих вот этих вот двух аппаратах. Честно говоря, по песку было не очень приятно ехать. Ну ладно, ничего, нормально. Короче, сейчас мы где-то развернемся и покажем вам, что будем делать. Ну и вообще просто отдохнем, просто показать. Я приехал сюда, как здесь и что здесь. Вот само озеро. Называется оно Савер. Такая вот природная красота. Вечерком тут тоже так же можно глянуть, сидеть. Да. В общем, остановились мы вот в таком месте. Сейчас будем разжигать костер. И, ну, просто посидим, что, отдохнем. Еще что-нибудь подсниму, покажу. Хотя тут показывает только природу. Тут кто-то водичку оставил. Юзберг. А клещи сейчас еще есть? Да, бывает. Короче, валялись дрова, забрали их. Сейчас закинем. Ребятки, настолько это заряжает внутри. Очень прям заряжает. Сюда. Смотрите. Спускаешься. Вот тебе водичка. Так тихо. Так спокойно. Вообще класс. Решил я тоже подснять вложик такой, отснять. Пока здесь, пока не уехал обратно. Решил показать для вас, куда я так сильно рвался. Сейчас там у нас пару сосисок Стас взял, я что-то протупил и ничего с собой не взял. Вот. На следующий раз я буду готовить. Подснимем тоже видосик. Покажу, что я буду готовить и всякое такое. Вот получше подготовимся. Пока сидели тут, приехал мужичок на квадроцикле, поставил баню. Говорит, сейчас буду купаться, греться. Нам тоже предложил. Ну что-то, если я запрыгну в воду после баньки, а сейчас вода сколько градусов? Градусов 10. Градусов 10. Короче, если я туда запрыгну, я оттуда не вылезу потом. Я вообще не подготовленный к этому. Ну, нет, ладно, нормально все будет, но
Я чувствую, что я потом заболею просто. Надо все-таки готовиться к этому. Я так понимаю, я на вот этой тоненькой веревке держусь, между которой. Прикольно, что ли? Сервис на коленке. Сок. М? Сочек отвалил. Короче, друзья, это второй день покатушек и лесных вот таких вот приготовлений. Взяли какие-то вот, что это? Кебабчичи. Тут, короче, немного овощей, булочки и кетчуп, чай. Такой вот видочек. Сегодня более-менее пасмурно, не так жарко. Приветики. Вокруг никого. Навстречу нам попались 2 машины только. И все. Больше здесь никого. Ты прям как трансформер. Трансформируешь. Валяется там, да? Вон там валяется картошечка. Спрятал. За вас. Мы в лесу на этом озере одни, вообще никого нет. Кто-то на квадроцикле приезжал и уехал. И все. Никого нет. Представляете? Так вот, стоишь в лесу. И никого тут нет. Поели эти кебабчичи, короче. Ничего, нормально. Пойдет. Вкусно. Категория А. Мясо, все дела. Все, короче, ребятки, собираемся мы домой. В общем, если вам понравился этот выпуск, напишите любой комментарий. И если вам хочется еще таких видео, пишите тоже в комментариях обязательно, задавайте какие-нибудь вопросы.
Мы вот сейчас дожгем этот костерчик, обязательно его затушим, чтобы не создавать угрозу окружающему миру. И все, и двинем в путь, потому что уже, как вы видите, очень-очень темно. Как мы поедем, пока непонятно, но я думаю, что нормально. В общем, все.